Мир всем. Мне в последнее время сейчас спрашивают об отце Яникии из Чихачева, как к нему относиться, ехать или не ехать и так далее. Я вам отвечу, что сразу всем. Относиться неплохо, человек он неплохой, но, скорее всего, ему сказали, не будешь поминать, посадим. Наверное, это наше предположение. И он то поминает, то не поминает. Зачем ехать? Мы ищем чудо, мы ищем что? Переложить свои проблемы на плечи какого-то другого человека? Что? Зачем? Я никогда не ездил по старцам. Но у меня был отец Василий Ермаков, мне было достаточно, в принципе, хотя я никогда не задавал какие-то вопросы личного характера, мы сами творцы своего счастья. Поэтому, если вы хотите прогуляться, знаете, как пешие прогулки с палками, вот это вот скандинавская ходьба, можно поехать, если ради такого, значит, здорового образа жизни. Но если вы хотите сделать пользу, принести себе, своим усопшим сродникам, то проще купить какие-то продукты человеку нуждающемуся, подарить это все, сделать, так сказать, и в память о своем усопшем сроднике. Это будет огромное вспоможение тому, которому кроме вас уже никто не поможет. Я бы сделал так. Будем жить.